Я не знаю, как остальные, но в этой песне я уверен на все 100. Песня «Добро пожаловать в Эскорт». Это первый, на секундочку, в России heavy metal хит, который вышел за пределы жанра. Он вышел в массы. Его слушают те, кто шарит. Его слушают в ТикТоке. Его слушают, блядь, таксисты. Его слушают хуй пойми кто вообще. Мы показали этим треком, что такое стиль. И вы сейчас покажете, как этого стиля раздавать вместе с нами. Это последний трек на сегодня. Ваш последний шанс на разъебаловку. Покажите мясо. Поехали. Давайте, друзья. Let's go!